Gauranga Prashtha Rupine Shishimad Bhakti Vibhutavaya Vadaini Iti Namine Namo Vishnu Padaya Gaura Prashtaya Bhutare Shimate Bhakti Pramodaya Puri Goswami Iti Namine Namo Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Shimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namine Vanchakalpatarupyascha Kripa Sindhupya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurat Vishe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Divyatrindarayanya Kalpadrumatha Shrimat Ratnagara Sinhasanastav Shishirada Shila Govinda Devya Prashtalibi Sevyamana Smarami Vrindayai Tulasi Devyai Priyayai Kishyavasyacha Krishna Bhakti Pradadevi Satyavate Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Ramo Ramo Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Здравствуйте всем. Bonjour à tous. Спасибо, что пришли. Et merci à vous également de m'aider. Семья уехала, мы в меньшинстве. Une partie de la minorité. Но все же я надеюсь, что мы будем продолжать читать лекции. Mais j'espère malgré tout que nous continuerons à donner des classes. Итак, мы спели баджан, который называется Шри Намаштака. Nous venons de chanter le bhajan qui s'appelle Shri Nam для Харинама Махамантры. ou plutôt c'est un ashtaka pour le Harinama Mahamantra. И в этой аштаке как раз прославляется эта Махамантра, ее слава. Et cet ashtaka glorifie le Mahamantra, ses gloires. Мы должны помнить, что в эту Кали-югу только Махамантра может нам помочь. Nous devons nous rappeler que dans le Kali Yuga, seul le Mahamantra peut nous aider. Итак, Le saint nom du Seigneur. Господь имеет очень много имен. Le Seigneur a énormément de noms. И каждый из нас, у него есть свои отношения с Господом. Et chacun d'entre nous a une relation avec le Seigneur. И в зависимости от того, как мы относимся к Господу, то, что мы видим, какие качества мы ему присваиваем, такое имя мы ему даем. Et en fonction de notre relation et de la manière dont nous voyons le Seigneur, il y aura des qualités que nous percevons, il y aura un nom différent. Но если мы возьмем тысячи и тысячи имен и сложим их в одно, это будет как раз имя Хари. Mais si nous prenons des milliers de noms et que nous les mettons ensemble, cela donnera le nom Hari. И Хари означает похищающий. Et Hari signifie celui qui captive ou qui vole. И что интересно, Гурудев, Бхактивинода Бадайна Госвами Махарадж, он говорит о том, что да, Хари означает похищающий. Oui, absolument. Et comme l'explique Gurudev Shrila Bhaktivinoda Badaina Goswami Maharaj, donc Hari signifie celui qui vole le cœur des dévots, mais il faut remarquer qu'il ne vole pas le cœur de tout le monde. Он похищает сердца только тех, у которых есть достаточно сукрити для этого.
il ne vole le cœur que de ceux qui ont suffisamment de Sukriti. Это то, о чем говорит Махарадж очень часто. Вам не интересен Кришна, как он может похитить ваше сердце, как у него могут быть отношения с вами, если вам он не интересен. C'est ce qu'explique souvent Yati Maharaj. Si vous n'êtes pas intéressé par Krishna, comment volera-t-il votre cœur? Он не будет открывать свое сердце вам. Il nous Похищает, но он похищает не все сердца. Oui, certes, Hari vole le cœur, mais pas de tous. И для того, чтобы Кришна похитил ваше сердце, нужно тоже поработать и заслужить. Pour que et le mériter. Также есть всегда милость вайшнавов, которая проливается. Et il y a également la miséricorde des Vaishnavas, grâce à laquelle nous pouvons obtenir celle de Krishna. И Гурудев говорил о том, что Кришна, каким образом он похищает наше сердце. Et Gurudev expliquait, disait, comment Krishna vole-t-il notre cœur? Благодаря Рупе, Гуне и Lila. То есть форма, качество и постараемся. C'est-à-dire la forme, les qualités et les divertissements. И таким образом он и похищает. И как раз Гурудев в лекции рассказывал об одном имени Кришны. Dans sa conférence, Gurudev racontait l'histoire il expliquait un des noms de Krishna et l'histoire liée à ce nom. Я не знаю, вы слышали или нет, но Кришну иногда называют Ранчхор. Je ne sais pas si vous avez déjà entendu parler de ce nom, mais Krishna est parfois appelé Ranchhod. Ранчхор. Ah, Ranchhod. Слышали? Est-ce que vous avez déjà entendu parler de ce nom? Ранчхор означает тот, кто бежит с поля боя. S'enfuit du champ de bataille. Итак, все мы знаем о рождении Кришны, истории рождения Кришны. Nous connaissons tous l'histoire et l'histoire de la naissance de Krishna. И как Камса пытался найти Кришну в его детстве. Et comment Kamsa a essayé de trouver Krishna lorsque ce dernier était enfant. И вот Kamsa a envoyé Akrura pour essayer de tromper Krishna. Он хотел организовать приезд своего племянника, и торжественный приезд, и как бы там вот такие вот бои, и он хотел, чтобы бешеный слон убил Кришну, чтобы все не подумали, что это Камса убил его, что это случайность. Il voulait organiser un accueil pour son neveu, des combats, et le plan était qu'un éléphant fou tue Krishna qui l'ait fait. И таким образом Гурудев говорил о том, что мы тоже иногда пытаемся обмануть Господа. Et Gurudev disait que nous aussi, parfois, nous essayons de tromper le Seigneur. Иногда мы думаем, что мы же умнее. Parfois, nous pensons que nous sommes plus intelligents. Иногда мы используем какие-то, не знаю, Гурудев приводил в пример Махамантру для того, чтобы мы делаем какие-то неблагочестивые поступки, и потом мы повторяем Махамантру, и тогда мы очищаемся. То есть используют Махамантру, что есть оскорбление святого имени. Il citait notamment l'exemple de ceux qui utilisent le Mahamantra pour se purifier d'activités pécheresses qu'ils accomplissent, ce qui est utiliser le mantra dans ce but-là. Так вот, Камсан послал Акруру. Акрура был Envoyé à Akrura, qui était un dévot de Krishna. И он послал его во Вриндаван для того, чтобы забрать. Il l'a envoyé à Vrindavan pour qu'il ramène Krishna et Balaram à Dvarka.
И, естественно, все что-то почувствовали. И Акрура знал, что что-то будет не так. И мама Яшода, и Нанда Махарадж, они чувствовали что-то там нечисто. И они не хотели отпускать Кришну и Баларама. Mais tous sentaient qu'il y avait quelque chose quelque chose de mauvais là-dedans. Et Nanda Maharaj et Yashoda, ils ne voulaient pas laisser partir. Он сказал, что так это же мой дядя, я хочу его увидеть. Он меня пригласил, мне нужно его увидеть. Il m'invite et il veut me voir, donc je vais y aller. И то же самое сказал и Баларам, и поэтому они уехали. Balaram a répondu la même chose, et c'est pourquoi ils sont partis. Я не буду рассказывать о том, как все страдали. Все во Вриндаване страдали. Je ne vais pas raconter comment ont souffert tous les habitants de Vrindavan. Но что удивительно, на эту тему я слушала аудиокнигу, которая называется «Сокровенные истины Шримад Бхагаватам». Mais j'ai écouté un livre audio très intéressant à ce sujet. Шримад Бхагаватам. Les vérités intimes du Shrimad Bhagavatam. Я не уверена, что именно так называется на французском. Je ne sais pas le nom, mais... Oui, c'est une traduction approximative car je ne connais pas l'ouvrage. Это книга Нараяна Махараджа. Ah oui, c'est un livre de Narayana Maharaj. И там есть глава, которая описывает как раз чувства, что чувствовали гопи, что чувствовали мама Яшода и Нанда Махарадж, когда Кришна уезжал. Et il y a un chapitre qui décrit ce que ressentaient les gopis, Mère Yashoda et Nanda Maharaj, lorsque Krishna s'en allait. И когда ты слушаешь это или читаешь это в книге, просто невозможно не испытывать никаких эмоций, ты просто сидишь и плачешь. Et en lisant cela, il est impossible de ne pas ressentir. On ne fait que pleurer. То, что было со мной, это я просто убирала свою комнату, и я мыла полы, и я просто слушала и плакала. И так получилось, что у меня полы я мыла со своими слезами. Et ce qui m'est arrivé, c'est que en lavant le sol, et finalement, je lavais le sol de mes larmes. Поэтому я не смогу вам рассказать так же, как говорит Нараяна Махарадж. Et je ne pourrais pas vous le raconter comme de la même manière que le fait Narayana Maharaj. Если вы хотите что-то узнать об этом, лучше читать его книги или слушать возвышенных вайшнавов. Il vaut mieux écouter le livre audio ou des Vaishnavas avancés. В Двараку, и очень много историй было о том, что он там делал когда-то. Et il y a beaucoup d'histoires concernant l'arrivée de Krishna à Dvarka et ce qu'il y a fait avant même de rencontrer Kamsa. Как все потихонечку понимали, что это непростая личность, и что, по-моему, Камсе конец. Et c'est Матхура. Oui, Mathura. Oui. Comment les gens ont peu à peu découvert que c'était une personne pas ordinaire du tout et que Kamsa allait périr. И как раз момент, когда Камса понял, что его смерть пришла, это был момент, когда Кришна и Баларам, они подняли лук Шивы. Shiva. It was look, the bow of Shiva. Да, лук Шивы. Et le moment où Kamsa comprit que sa fin était venue, c'est lorsque Krishna et Balaram sont venus et Krishna a soulevé l'arc de Shiva. То есть этот лук не могли поднять даже несколько человек. Это было очень трудно его переместить с места на место. Un arc que soulevé ensemble. И когда два маленьких мальчика, они пришли и начали говорить: «О, можно?» Говорят: «Хорошо». И тогда они сказали: «Можно поднять лук?» И они начали смеяться, и они сказали: «Ну, попробуйте».
Et lorsque ces deux jeunes garçons sont venus, ils ont demandé l'autorisation de s'approcher de l'arc. Les gardes les ont autorisés. Et puis après, ils ont demandé l'autorisation de le soulever. Et ils leur ont dit, allez-y, essayez. И тогда Кришна, и он спросил, ну, можно я натяну тетиву? Они такие, ну, давай. И они начали бояться. On sпросил, можно натянуть? Et puis après, Krishna a demandé, est-ce que je peux le bander? Et alors, tout le monde, enfin, он натянул потом. Они начали все бояться, и когда только он начал натягивать тетиву, лук сломался. Et il a commencé et les gens ont pris peur, et lorsqu'il a commencé à bander l'arc, il s'est cassé. И в этот момент Камса понял, что его смерть пришла. À ce moment, Kamsa compris que ça. И так Кришна убил Камсу. Спустя какое-то время, тоже я не буду рассказывать это все детали. Après un certain temps, Krishna tua Kamsa. Je ne raconterai pas les détails. И была такая личность, царь под названием Джарасандха. Et il y avait un roi du nom de Jarasandha. И сейчас я вспомню, то ли Камса... Я не знаю, как будет здесь. Father-in-law. Oui, donc qui était le beau-père de qui l'un était le beau-père de l'autre. Это Камса был тесть. Камса был тестем Джарасандхи. Kamsa était donc le beau-père de Jarasandha. И так вот, когда Кришна убил Камсу, Джарасандха, он очень сильно разозлился. Тестя. Et lorsque Krishna a tué Kamsa, Jarasandha était très mécontent parce que qui peut être content lorsqu'on tue son beau-père? И тогда он пытался убить Кришну, завоевать Мадхуру, и так он приходил к стенам Мадхуры 17 раз. Alors il a essayé de mur de Mathura à 17 reprises. И каждый раз Кришна, он убил живых. À chaque fois, Krishna tuait tous les soldats, mais laissait Jarasandha vivant. И вот Джарасандха уже не знал, что делать, и он услышал о такой личности, которого звали Калаявана. Jarasandha parlait d'une personne du nom de Калаявана. Он получил благословение от Господа Шивы. Kalayavana avait obtenu la bénédiction du Seigneur Shiva, что никто не сможет его победить в сражении, убить в сражении. D'être invincible dans... Знали, никто не хотел абсолютно сражаться с ним. Et comme tous étaient au courant de cela, personne ne désirait combattre contre lui. Ну а Калаявана, он наоборот хотел сражаться, чтобы побеждать, чтобы чувствовать, с кем он хотел сражаться, складывали оружие перед ним. Or, Kalayavana désirait au contraire combattre pour pouvoir ressentir... Au contraire, Kalayavana désirait combattre pour ressentir mais tous ceux avec qui il désirait combattre se rendaient. И поэтому он просто сходил с ума и не знал, что делать. Et à cause de cela, quoi faire. И вот Джарасандха, он услышал о Калаяване, и он сказал о том, что существует такое для него. Jarasandha avait entendu parler de Kalayavana et lui dit que Krishna serait pour lui un bon adversaire. И вот Калаявана, он написал письмо Кришне о том, что он хочет сражаться с ним. И Кришна ему ответил: да, хорошо, только я приду завтра, только ты без оружия.
Это Кришна ответил. А кто кому написал письмо? Калаявана написал письмо Кришне. Et alors, Kalayavana écrivit une lettre à Krishna qui lui répondit qu'il viendrait, mais sans son char et sans ses soldats. И как раз на следующий день он пришел, у него не было ни воинов, ни колесницы, ни оружия, и Джарасандха, он стоял вместе с Калаяваной как раз со всем вот этим, с воинами, колесницей и оружиями. Il vint donc le lendemain, sans char ni soldats, alors que Kalayavana, lui, avait et les soldats et le char. И как раз кодекс чести воина в то время гласил о том, что если... То есть если у тебя нет воинов, то у другого человека не должно быть воинов. Так же с колесницей, оружием и так далее. Если ты выбрал лук, то у другого человека должно быть тоже лук. Mais d'après le code des guerriers de l'époque, les deux parties combattantes devaient combattre à armes égales. Si l'un avait un arc, l'autre devait en avoir un aussi. Mais ce n'est pas que... Enfin, il devait avoir un armement identique. Так вот, Калаявана, он пришел и говорит Кришне, ну что, давай сражаться. И Кришна, он ответил ему, да нет, тут, наверное, не очень хорошее место, потому что тут стоят твои воины, и если будет моя победа, то тогда они меня убьют. Убьют? Если я выиграю, то тогда они меня убьют. Krishna dit à Kalyavana, Калаявана пришел, он сказал, давай сражаться. Ah oui, c'est Kalyavana qui est arrivé, il a dit combattons, mais Krishna lui a dit que ce n'était pas un endroit approprié pour combattre, parce que si jamais il était vainqueur, les soldats de Kalyavana le tueraient. И тогда Калаявана сказал, ну хорошо, давай мы куда-нибудь отойдем. И так вот Кришна, он шел... Кришна, он как бы начал бежать, и Калаявана начал тоже бежать за ним. Autre endroit, Krishna en premier est suivi par Kalyavana, et à un certain moment, Krishna se mit à courir. И Калаявана начал тоже бежать за ним. Et Kalyavana courut derrière lui aussi. И так вот они бежали, и Калаявана каждый раз говорит, ну что, ну вот хорошее же место, уже далеко от моих воинов, они даже не увидят, что происходит. Et il disait, mais c'est un très bon endroit, ici, on ne voit même pas. Немножечко подальше. Mais Krishna disait, non, il faut aller encore plus loin. И в один момент Калаявана, он понял, что происходит, что Кришна просто убегает, и тогда он как раз и дал ему это имя, которое называется Ранчхор, которое означает, что Кришна, он тот, кто убегает с поля боя. Et Kalyavana comprit que Krishna en fait s'enfuyait, et il lui donna le nom de Ranchhor, c'est-à-dire celui qui s'enfuit du champ de bataille. И так вот Кришна, он забежал в одну пещеру. Et Krishna entra dans une grotte. И он на одного мудреца, который был в этой пещере. Он спал. Что он взял? Утари, как чадр. Утари, это как чадр. Положил на мудреца, который спал в пещере. Krishna prit sa chadar, un sage qui dormait dans la caverne. И этим мудрецом был царь Мучукунда. Et ce sage-là était le roi Chukunda. Мучукунда. Muchukunda. Мучукунда, который спал там очень долгое время и который получил благословение от Индры, что когда он проснется, первым, кого он увидит, он испепелит взглядом. Если кто-то его разбудит, первый, кого он увидит, это будет, он испепелит его взглядом. Il avait reçu la bénédiction d'Indra
la personne qu'il verrait durer en cendres la personne qu'il verrait lorsqu'il se réveillerait. Ну, естественно, Кришна, он об этом знал, Bien sûr, Krishna était au courant de cela и он спрятался. et il se cacha. И когда Калаявана он пришел, он увидел, что Кришна спит. Et quand Kalayavana arriva, il vit que Krishna dormait. И он как раз подумал о том, что он настолько боялся сражаться с ним, что он просто начал спать. Et il pensa que Krishna avait tellement peur de combattre contre lui qu'il s'est simplement mis à dormir. Потому что тоже по тому же кодексу чести тех времен, это если ты человека... Нет, если человек спит, ты не можешь с ним сражаться. Parce que, encore une fois, selon le code moral de l'époque, on ne pouvait pas tuer quelqu'un qui dort, il fallait attendre qu'il se réveille. И вот Калаяван, он ждал и ждал и ждал, и потом он просто не выдержал, и он пнул на... Для него он был Кришна, но это был мудрец. Il mit un coup de pied à celui qu'il pensait être. Он проснулся, он посмотрел на Калаявану и испепелил его. Alors, Muchukunda ouvrit les yeux, vit Kalayavana et le réduisit en cendres. И таким образом Гурудев говорил о том, что Калаявана, он настолько неудачлив, что Кришна даже не захотел его убивать, не захотел ему давать освобождение. Et Gurudev expliquait que Kalayavana était tellement peu fortuné que Krishna n'avait pas voulu le libérer en le tuant. Поэтому одно из имен Кришны — это Ранчхор, тот, который убегает с поля боя. C'est pourquoi un des noms de Krishna est Ranchhor, celui qui s'enfuit du champ de bataille. И мне бы хотелось закончить лекцию. Сейчас в Майяпуре Бхактивибуда Бадайна Госвами Махарадж, он со всеми преданными поет Аштакалья Лилу, что значит... Опять поставимся. Игры и развлечения Кришны в течение дня. Что делает Рада и Кришна в течение дня? Переводим. Аштакалья Лила. Et en ce moment, à Mayapur, Gurudev est avec tous les dévots. И считается, что в одном дне есть... L'Ashtakalila, c'est-à-dire les différents divertissements de Radha et Krishna dans la journée. Et в одном дне считается 8 ям. Et dans une journée, il y a 8 yamas. И каждой яме отвечает свой стих Шикшаштаки. Pour chaque yam, il y a un verset du Shikshashtakam correspondant. Градации процесса садханы и развития преданного. Ce sont différents degrés, différentes gradations du processus du développement de la Bhakti. Дакура, который объясняет это все лучше, чем я. Il y a un merveilleux livre de Bhaktivinoda Thakur qui s'appelle Shri Bhajana Rahasya, qui explique cela beaucoup mieux que moi. И как раз я хотела прочитать просто маленькую часть, что делают Рада Кришна сейчас, в это время, с 8:30 до 11. Et je voulais lire ce que font Radha et Krishna à cette heure-là, c'est-à-dire entre 8h30 et 11h. Это как раз написано в Баджана Рахасе. C'est écrit juste. То Шри Кришну, который в предполуденный час идет в лес в компании пастушков и коров. Je me rappelle de Shri Krishna qui, à midi, va dans la forêt en compagnie des vaches. Nanda Maharaj, Mère Yashoda et d'autres Vrajavasi les observent.
désirant ardemment rencontrer Radharani, Krishna reste en arrière de ses amis pâtres et des vaches et va à la rive du Radhakund. Je me remémore également Shrimati Radharani qui rentre en ayant rencontré le regard furtif de Krishna, promettant leur rencontre future. C'est quoi le fait que vous... The mother of Oui, Jatila, c'est la belle-mère, oui. Sa belle-mère Jatila lui ordonne d'adorer le dieu du soleil. Apprenant de ses sakhis la nouvelle tant attendue de l'endroit où se trouve Krishna, Radharani Radharani ressent est très confuse et Нет, закончи как-нибудь. Elle a le regard hagard, on peut dire, Это больше как hagard de confusion. Спасибо вам большое за то, что слушали. Merci beaucoup d'avoir écouté. Гора